Друзья мои, всем большой привет! Привет любителям орхидей! Вы у меня на канале, и я благодарна вам за это. Девочки, показываю вам свое домашнее цветение, очередное, уже не первый год, красавчика моего, красавицы, африканский закат. Замечательная орхидея, крупноцветковая, нежная, завораживающая. Карина ее еще называют. Также есть у нее имя African Sunset. Ну, это, в принципе, перевод. Девчонки, растет она у меня уже. Кстати, вот бутончик открывает. Не первый сезон, не первый год. И что я вам хочу сказать, свои наблюдения по поводу этого сорта. Ну, не знаю, поддержите или нет. Девочки, но почему-то я не могу увидеть каскадов. Их просто нет. Вот смотрите. Цветение этого сезона. Достаточно красивый крупный цветочек. Уходит в какой-то такой нежно-розовый. Ну, вообще, не описать словами, очень нежный. И вот эта вот, конечно, губка звериная такая, видите? Она просто суперская. Мне очень нравится. И всегда нравился этот сорт. И вот смотрите, девочки. Два цветоноса новых. Два новых цветоноса. Старые прошлогодние отсушила. В этом году вырастила, как пошла, и начала растить цветоносы. И я думаю, ну все, держите меня семером, будем цвести. Ну и вот как итог. Посмотрите. На этом цветоносике 4 бутончика. Ну, конечно, будет продолжать, я думаю. Вот такая вот она. Я не подвязывала, девчонки, стоит на стеллаже, так как не спадает она у меня, видите? В таком свободном полете. Со стеллажа вот так вниз она водопадиком расцвела. Ну, вот такая, посмотрите на нее. А здесь вообще, девочки, 3 бутончика. Вот такие неплохие, я бы сказала, мощные цветоносы, да? И вот такой вот результат. Девчонки, я смотрю, что не только у меня так. Расскажите в комментах, что у вас происходит с этой красавицей. Я тут собралась ее немножечко полить. Она у меня умничка, нарастила корешков, я ее там пересаживала. Я смотрю, она и листиков тут у меня нарастила за сезон. Очень хороший такой кустик, все нормально. Вот видите, вот старый цветоносик. Я его обрезала, он засох. Ну, она, в принципе, каждый сезон цветет. Ну, года 2 она у меня, девчонки, наверное. Вот корешки у нее здесь в посадочке. Конечно же, вот видите, мы не можем без манки, без этой. Обязательно эта манка чуть ли не в каждом горшке. Развожу влажность. Ну, пересыхать, не хочу, чтобы они пересыхали сильно. Поливаю проливом. Просто вот. А видите, здесь вот с удовольствием в кокосовое волокно, как корешки растут. Видите, девчонки? И вот я в прошлый раз, когда пересаживала летом, я вам показывала, как корнями она заняла вот эти даже ножки. Прям корни повторили форму горшка. И вот смотрите, не прошло и там 4-5 месяцев, корни опять проросли в эти ножки горшка Артеа. И вроде сделала вентиляцию и все, но все равно она, маночка появляется. Девчонки, ну листиков немало. 3 пары листьев. Здесь 4. Тут 4 листа, а здесь 3. Немножко она капризничала первое время. Ну, красивый, красивый цветок. Этот новенький распускается. Бутончики, орешки. Все как любим. Ну, девочки, как-то маловато. Может, она подрастет и будет больше у нее цветочков. Не знаю, запылилась. Стояла на стеллаже, запылилась. Сейчас я приготовила ей водичку с лимончиком. Вот сюда. И спонжик. Сейчас буду брызгать на спонжик и протирать листики.
В общем, девочки, вот такая вот красопета, но цветет очень скромно. Видите, ну что это? Я считаю, что для такого кустика уже можно и побольше цветочков. Ну, пока вот так. Расскажите, как у вас обстоят дела с этим сортом. Ну, сантиметров 9-10 цветок. Переливается весь перламутром. Очень красивая орхидея. Сейчас их много в завозах. Раньше как-то пару лет назад была редкость. Сейчас Карина появляется. Африканский закат появляется. Такая, знаете, нежная, очень нежная и в то же время нарядная орхидея. Ну, прям нежнятина, нежнятина, девочки. Верчу, кручу, прямо сама уже боюсь, что цветонос поломаю. Ну, посмотрите. Такой прям, видите, уходит в такой розовинку, в такую уходит. Прям супер. И вот так вот она не хочет пышно цвести, не знаю, с чем это связано. И смотрите, как открывается новый бутончик, он такой яркий-яркий. Класс. Ну вот так, девчоночки, происходит у меня с этим сортом. Я, конечно, даже не думала, что это, в принципе, не такой, как бы, не пышно цветущий сорт. Ну, может быть, это только у меня так. Я не знаю, надо посмотреть у орхолюбителей, может, у кого-то есть гроздья. Ну, когда я покупала ее, она была на стандартный цветонос, там 4-5 цветочков, ну, кустик был молоденький, поэтому я подумала, что в перспективе будет получше. Но пока что я не наблюдаю это получше, пока что вот так вот скромненько, но аппетитненько. Аппетитненько. Ну что, девчонки, протрем листики. Как вы это делаете? Я сейчас поставлю на держатель видеокамеру и постараюсь, так сказать, спа-процедуры провести для нее. Я заметила, что любят орхидеи, когда янтаркой протираешь листики, когда... Это я брызгаю на спонжик. Когда лимончиком. Я вот сейчас вам покажу, девочки. Я сегодня поливаю вот так. Видите, лимон там у меня плавает. Вчера в сельпо купила лимон специально. Мои все подумали, что мама захотела чая с лимоном. А не тут-то было. Мама орхидейкам купила лимончик. Девочки, а ну-ка расскажите мне в комментариях, можно лимон или лучше не нужно заменять лимонной кислотой. Как бы они любят, орхидеи, полив подкисленной водичкой. А вот я что-то вот еще как-то я, девочки, не уверена. Лимонная кислота, она как на них может подействовать? Кто-то из вас пробовал лимонную кислоту? Вы знаете, вот это вот протирание листьев, вот если янтаркой сейчас протереть, лучше этого не делать, когда она цветет. Потому что янтарка, как мне показалось, из моего небольшого опыта по содержанию орхидей, она как бы стимулирует рост корней, все ростовые процессы, но сворачивает цветение. А так как у нас только цветение начинается, конечно, не хотелось бы, так убираю эту банку, не хотелось бы цветочки, чтобы быстро завяли. Так, одну сторону мы протерли, давайте вторую. Я знаю, девочки, многие вообще не заморачиваются с этой протиркой листиков. Но я люблю попротирать их, когда есть время. Ой, упала. Стараюсь один спонжик, девочки, на одну орхидею. Почему я вот так вот брызгаю? Потому что... Ой. Потому что, чтобы не мочить. Если несколько орхидей протираются, то если спонжик даже менять, но макать в одну и ту же посудину с разведенным раствором, чего бы либо это, что бы это ни было, то можно все-таки разнести какую-то бяку. Ну, мало ли что там может быть. А может быть все что угодно. И вредители, и всякие болезни. В общем, вот так вот. Вот такие вот у нас получились листики.
Сейчас еще протру. Все-таки немножечко, если где какой-то жучок, паучок, клещик. Ну, от клещей, девочки, я купила средства. Сейчас обрабатывала. Мне показалось, что на моих цимбидиум, там еще вот эти вот, которые не фаленопсисы, мне показалось, что на них как бы как клещи появились. Я обработала, купила средство там одно. В общем, вот так, девчонки. Вот такие мы красопеты. Вот так вот мы цветем, радуем, растем. Но сейчас у нас нету роста, потому что мы цветем. Обычно, когда мы цветем, мы редко что растим. А вот уже когда мы начинаем, когда уже все, когда уже вы видите, что у орхидеи даже она стоит цветущая, но у нее перестали расти корни и листья, это говорит о том, что все, у нее начинается вегетация. Цветение больше не, ну, как бы не продлится цветение. И, возможно, даже не будет доращивать никаких бутончиков, ничего не будет. Но есть такие интересные экземпляры. Вот у меня есть, я вам показывала, Майю я купила. Так вот, Майя, как-то вот она, знаете, девчонки, стоит вообще уже месяца 3 и даже не шевелится. И не отцветает, и ничего не растит. Ждет весны. В общем, вот так вот. Листики протерли. Немножечко пролью ее. Я вот так груши проливаю. Тоже вода из той банки, что я вам показывала. Я чуть-чуть пролью. Девочки, я не замачиваю орхидеи. Я их проливаю. Что-то вниз спускается хорошо. Остается там внизу. Ну, не в большом количестве. Мокрых пяточек я не делаю, дабы, так сказать, не развести слякоть. Ну, вот так достаточно. Вот там чуть-чуть что-то накапало. Оно будет испаряться, корешки подтянут. В общем, вот так вот. Процедуры закончены. Девочки, все, я вам рассказала, показала свою коришу. Хочу от вас услышать обратную связь. Как у вас там с этим сортом? Цветет, радует, пышно цветет, напишите, или не очень. Сколько лет у вас в коллекции эта красотка? Ну вот я пытаюсь вспомнить. Ну, девочки, 2 года, наверное, уже, скорее всего, есть, как она у меня. Вот эти уже домашние листики. Верхние, естественно. Ну, вот это тоже домашний. Ну, такие они аппетитные. Хорошие листики. Я заметила, что на пересадке она неплохо отзывается. Корни она растит с большим удовольствием. В общем, такая. Не совсем я скажу, что она прям вредная. Но вот скупая на цветение. Вот так мне показалось. Я не знаю, с чем это связано. Стоит под досветкой. Хотя сейчас у нас с досветкой не все благополучно из-за отсутствия электроэнергии. Ну, какие-то 3-4 часа днем она получает света. Ну, основное освещение для нее на стеллаже это из окна. Стоит там в 50 сантиметрах от окна, поэтому, в принципе, достаточно ей, я думаю. Достаточно. А сейчас уже день прибавляется, поэтому я вообще за подсветку не переживаю. Я сильно переживала об этом в октябре, в ноябре, даже в декабре, а уже в февраль я уже не переживаю. Все, девчонки, мы с вами не прощаемся. Мы говорим вам до скорой встречи. Классная, да? Красивая. А представляете, девочки, вот чтобы их было много. Но смотрите, они далеко друг от друга сидят. Видите, не всем так нравится. Видите, какое большое расстояние между бутонами. И вот нету такой, знаете, вот грозди, наполненности. То есть цветок не маленький, но вот такого вот. И даже если было бы их и 10, все равно вот это очень, я считаю, это вот сантиметров 5. Ну, такое приличное расстояние между цветочками. Ну, вот так вот.
Я думаю, девочки, что она еще дорастит. Учитывая опыт прошлых цветений, она вот так уже, когда эти цветы начинают засушивать, то раз на кончике один-два и дает. Ну, такое. Не ароматное. Все, что я могу сказать. Ну и не сильно и капризное. Так что все, девочки, мы полились, мы протерлись, отправляемся на стеллаж, на свое местечко. Всех обнимаю. Всем пока-пока.